Людина, Парахуй. вона народилася, провела молодость, в селі. Висоглася. Виключалась. Ви там. там є дуже малювничі міста, там є родники, там є... Очень хорошая природа. Сейчас там бывает свалка мусора, и когда человек заявил о том э, слизьком голове то система у вас, вернее, люди, которые скидывали мусор, сказали, что есть на сельского головы развал э, на скид мусора. Поэтому, что сейчас делать, я к этому... Ну, расскажите, да, слизь. знаю, я не не знаю в этом в этом Есть заявление вас города заявление. согласно этого заявления мы направили письмо в экологию Мельник Ирины Леонардовне и э, занимается Сосиновский среди нашего управление архитектурой. По вопросу Зачем направлять, комиссия, за, зачем направлять письма? Можно взять ее, поехать с ней? Дело в том, что так как это предполагание э, братьевского лесництва, это же даже не мудрецы, мы начали выяснять, чья это земля и чьи вот эти угодья. Мы позвонили в Радинское с товарищу Педвашицкому. Педвашицкий заболезался до вторника этой недели убрать сметя. Там дело в том, что какая ситуация. Там надо грейдер проэлитровать, загрузить и вывезти. Я правильно понимаю? Ну, всего столько, сколько они выезжали. Это там реально. Там где буквально вы... Потому что там мы вы... вы... думали, вообще планировали глава администрации, после этого письма решили сделать так, собрать всю администрацию, выехать на место и убрать организовать субботу как это мы делаем районе ну, да, надо по-моему предотвратить дальнейший сброс кто-то будет свинячить, а вы будете ездить <с> <взрослый> <путем взрослый> вызывать <с> вы для того чтобы составить людей не свинячить, вот администрация <music> правильно а не для того чтобы ездить за свиньями Мы хотели показать пример средскому голове но ну, когда мы начали разбираться там получается строительный мусор э, то есть не бумажки не такие там надо просто загортать и загружать Петлашинский заболевался показать да. Район... с этим делом, да? Да, вот до вторника Петрошивский в радиусе Весничества mm -hmm. может поставить голове администрации фоторепортаж, репортаж, ну, броня, ну, это полностью Потому что мы нашли их всех циф всех А Мельник Ирина сейчас наложит штраф на сельского голову за допущение сметизвалыча перед, на эпидемиющей территории. Почему? Потому что он отвечает за сигналы для союзничества. Короче, вы... дело сдвинулось. Заявление есть. Можно и... было. Значит, я вас очень прошу, чтобы мы не отвлекались от, будем говорить так, основной нашей деятельности, помощи, а то ну, есть достаточно ну, конечно, серьезных вопросов. То есть, чтобы люди не обращались к нам, значит, помогите, пожалуйста, решить этот вопрос. Я мы надеемся, если во вторник этот вопрос решится, вы дадите информацию Конечно, на нет, правый нет. сектор. Конечно. И нам тоже, потому что к нам тоже вроде как бы обратились. Мы не можем людей оставить да без помощи. Проблем. С другой стороны, мы понимаем друг друга, что есть задачи, которые надо выполнять. А негодяев и бездельников надо наказывать и в Дело году. в том, что, мы вовремя, чувству, что головаши, вы привели уже большой. Ничего страшного, все-таки голова еще вызначен место для святозвалища. По лысой горе крупного населенного до сих пор нема миссия. Ну, да, это ваши вопросы, будем говорить так, юридические, которые да, вы не выкидывать. И люди, получается, не Фактически, они труд. безысходности выкидывают. Так что, ну, подождем до вторника. До завтра. Да, спасибо. Так что, пока на связи, я... Спасибо.